Здравствуйте, у нас на видеообзоре Иисус Дерма. Значит, по внешнему виду у него хороший внешний вид. Контейнер целый, чистый, съемный. Сам присос разбирается на две части вот здесь. Здесь вот у нас вот так вот, щетки нет. Он не аккумуляторный, а проводной. Соответственно, просто длинный провод. Вот так вот. Провод у нас целый полностью. По работоспособности работает стабильно, ничем не пахнет. Мощность всасывания хорошая, отлично играет. Все крутится, все работает, нигде ничего не выгнуто, не треснуто. Спасибо за просмотр, приятных покупок.